Папа? Дядя Джек! Мальчик мой! Как поживаешь? На грех жаловаться. Ты? С утра тут маюсь, порки дожидаюсь. Обслуживание здесь кошмар. Возмутительно. Джек. Океаны обогрелись кровью. Ты посиди на суше пока, будешь целее. Так меня сейчас на суше казнят. Резонно. Я тебе про скелета байку рассказывал? О да, много раз. Заходит скелет как-то в бар, заказывает пиво и швабру. Живот надорвешь.